История – это великая память прошлого, а из прошлого вырастает все то, что становится настоящим и будущим. Историю не перепишешь и не начнешь с нужной страницы. Она впитывает в себя мудрость народа и разум веков. Она вбирает в себя всю нашу славу и все наши ошибки. И потому жизнь каждого народа и подвиг каждого его героя отражены в ней. Раскрывается дверь, и в далекое прошлое проникает наша телекамера, освещая скрытые веками страницы истории, воскрешая через исторические факты и памятники образы князей черкасских, отражающие национальные представления о мужестве, верности, достоинстве и чести. Как служили наши предки во благо Отечества и как они вписали нас в историю России. Сегодня в юго-восточной части Кремля раскинулся большой красивый сад, в котором посетители Кремля очень любят отдыхать, особенно в летнее время. Ну и, в общем-то, наверное, немногие из этих людей подозревают о том, что когда-то в этой части Кремля стояли богатые боярские дворы, шумела активная жизнь. И вот на данном месте как раз размещался двор князей черкасских, известный род, который появился на московской исторической сцене во второй половине XVI века. За моей спиной вы видите желтое здание административное Кремля. И вот двор князей черкасских, стоял он на Большой Кремлевской улице, которая шла от Фроловских, ныне Спасских ворот, они видны за моей спиной. Вот улица была одной из самых парадных, одной из самых таких важных артерий городских здесь, в Кремле. И двор, конечно, размещался на очень таком престижном месте. На протяжении почти 200 лет на территории Кремля существовал Черкесский двор, Черкасский дом, как его называли москвичи. План Кремля, составленный в 1597 году, указывает первым владельцем этого двора, отмеченного по 36-м номером, кабардинского князя Карашая, Бориса Камбулатовича Черкасского, племянника царицы Марии Темрюковны. Затем двор достался его сыну Ивану Борисовичу Черкасскому. У Ивана Борисовича не было наследников мужского пола, и после смерти двор перешел к его родственнику Урускану, Якову Кудинетовичу Черкасскому. После двором владели его сын Михаил Яковлевич и внук, сенатор, тайный советник и великий канцлер Алексей Михайлович Черкасский. Сохранились планы Кремля 17 столетия, конца 16-го, начала 17 века, на которых этот двор показан. И мы видим достаточно большую территорию, огороженную забором, за которой размещалась застройка двора. Каменные палаты стояли. И надо сказать, что даже небольшой сад в одном из углов этой усадьбы размещался. Он показан на этих вот планах. Но двор расширялся со временем. В 17 веке ему, так сказать, черкасским были переданы соседние территории. И двор расширился и просуществовал на территории Кремля вплоть до конца 18 века. И оказавшись в Кремле, на том месте, где с 16 века располагался Черкасский двор, мы испытали неописуемое чувство. Чувство гордости, радости и в то же время печали. Мы ходили по тем местам, где более 4 веков назад ступала нога царицы Марии Темрюковны, и где когда-то располагались хоромы черкесских князей. И нам казалось, что из далекого прошлого доносились отголоски кабардинской речи, которая некогда звучала здесь, в Кремле. Путешествуя по Кремлю, мы оказались на том месте, где когда-то находился Черкесский сад, а ныне здесь растут сосны, березы и райские яблочки. Вместе с Марией Темрюковной в Москве появилось очень много выходцев с Кавказа, и даже иностранцы отмечали, что наряду с русской, немецкой, английской речью звучала и черкесская речь. Это значит, что выходцы из Черкесии встроились в
политическую жизнь страны. В дальнейшем черкасские князья были членами государева двора и оказывали положительное воздействие на формирование государства и администрации страны. В государственном управлении черкасские занимали высшие должности. Во время отсутствия царей им доверялось управление страной. Они возглавляли правительство, в Боярской думе были всегда на верхних позициях. Часто проводили дипломатические переговоры с послами разных стран, в том числе и тайные. Они руководили приказами, то есть министерствами. Это такие приказы, как Стрелецкий, Аптекарский, Иноземный, Панский, приказ Большой казны, Сыскной, Казанский, Сибирский и приказ приказных дел. Это были крупнейшие и знатнейшие фамилии России. Как известно, несколько выездов князей черкасских ставило их, во-первых, по родству с царской фамилией и с предыдущей династией Рюриковичей, и с новым домом Романовых на первое положение среди членов Боярской думы. В средние века и позже, вплоть до 19 столетия, выезды на королевскую службу с правом и без права отъезда были характерным явлением в жизни многих стран и народов. Адыгские князья не были исключением и активно выезжали в другие страны, и эта традиция у них сложилась издавна. Причин для этого было много. Это военно-аристократический образ жизни, неразвитость государственных институтов и возможность найти больший простор, чем у себя дома, где царила феодальная анархия. Старались выезжать в более богатые и развитые в культурном и социально-политическом отношении страны, и где были лучшие условия для личностного самовыражения. Черкесы легко вписывались в структуру соседних государств и, выполняя в основном военно-командные функции, оставляли заметный след в истории многих стран и народов. История рода черкасских имеет для России совершенно особое звучание. Пожалуй, нет других таких родов иностранного происхождения, которые занимали бы такое положение большое и обладали бы таким влиянием. Более того, источники XVII века неоднократно говорят нам о том, что черкасские пользовались очень большой популярностью в народе. Вообще для боярского рода, для бояр, для вельмож вот такая популярность народная, это тоже крайне редко. И к черкасским симпатии простого народа, симпатии москвичей были очень сильны и проявлялись неоднократно, переносились на многих представителей из этого рода. И Романовы, и черкасские – одни из самых популярных героев народной любви. В чем же причина этого? Ну, надо сказать, что, во-первых, конечно, сами черкасские, как люди очень значимые по своим заслугам, очень видные, которые сделали очень много для развития российского государства. Этот высокий авторитет был ими не куплен, не украден, а приобретен на поле брани, в боях. Как и кабардинские князья, на российской исторической сцене в XVI веке появились другие яркие личности. Западноадыгские князья Ахамашуковы-Черкасские, Егуповы-Черкасские, Чумаховы-Черкасские и многие другие наши представители, которые остались в истории. Любовь к Отечеству они подкрепляли делами, активно участвуя в развитии государства, в усилении его силы и величия, в приумножении славы России на полях сражения и в устроении всего государства. И сами по себе эти люди играли замечательную роль, были знамениты и стали историческими деятелями истории нашего большого и многонационального государства. Это были полководцы, это были дипломаты, это были близкие родственники первых царей из династии Романовых. Кабардинские князья черкасские приглашались на русскую службу к русским царям, принимали крещение и входили в русскую жизнь. И надо сказать, что это им замечательно удавалось. Они оправдывали ожидания царя, они были замечательными военачальниками, и вместе с тем оказались людьми очень полезными на государственной службе и в церковном и культурном строительстве Руси.
Князья черкасские, очень крупные вотчинники, крупные землевладельцы, бояре. И, в общем-то, такие известные люди, так сказать, в Москве, в российском государстве, оставившие свой большой след в истории. А черкасские, как и другие вотчинники, старались организовать в своих селах различное производство. Ну, во-первых, конечно, сельскохозяйственное производство, которое делалось не только для внутреннего потребления и для, собственно, обеспечения боярского двора в Москве, но и на продажу. И это было очень важно для становления российской экономики. За военную и государственную службу князьям черкасским были пожалованы огромные поместья. Они были самыми богатыми феодалами в России, имели множество вотчин с сотнями тысяч десятин земли и крепостных в разных губерниях, и в Московском, Суздальском, Лужском, Нижегородском уездах. Им принадлежали села Алферово, Красное, Богородицкое, а также село Ворсма, ставшее крупным центром кузнечного дела, село Павлово, которое славилось своими кузнецами и кожевниками, и знаменитое Иваново, где текстильный промысел начал развиваться уже в то время. Они владели подмосковными селами Марьина Роща, Троицкая и Останкино. Ныне это красивые районы нашей столицы. Останкино было родовым имением черкасских. Также была усадьба Архангельская, а в усадьбе Александрина сохранилась постройка дом черкесов. Под Москвой, в деревне Сетунь, было поместье черкасских с богатым голландским садом. Этот сад считался самым лучшим и самым красивым в стране. Загородный двор князя Михаила Олегуковича располагался на месте современной больницы Склифосовского. И в центре Москвы они владели множеством дворов. Это черкасские хоромы в Кремле, это усадьбы на Мамстрюковском, ныне Мерзляковском переулке, и по улицам Герцена, Тверская, Воздвиженская. Память о наших предках и сегодня сохранилась в центре Москвы между улицами Никольской и Ильинкой. Это Большой Черкасский переулок и Малый Черкасский переулок, названный по фамилии князей черкасских, владевших здесь несколькими дворами. В 1679 году здесь, в центре столицы, была пожалована большая усадьба и князю Михаилу Олегуковичу Черкасскому. Этот род пользовался большим уважением и даже, можно сказать, любовью среди русской феодальной, так сказать, верхушки. Большим уважением пользовался. В частности, и черкасские были и в Думе, заседали вместе с Рюриковичем, с Гедеминовичем. Мне кажется, что даже стоит опубликовать работы, посвященные кабардинцам, как полководцам и как государственным деятелям в русской истории. Каждый народ имеет свою историю, и она развивается в рамках своих законов. История адыгов во многом зависела от географического и военно-стратегического расположения их территорий. И феодальная раздробленность адыгских племен, как и у многих других народов, мешала сплочению своих сил для борьбы с внешними врагами. И неразвитое государственное устройство, где каждый феодал жил по своим принципам, где каждый хотел быть сам себе господином, где важнее всего был личный интерес, а не судьба народа, не всегда имело позитивные последствия, а иногда даже трагические. В такие критические моменты для этноса, как пишет историк Гумилев, следовало бы жить не по принципу «будь самим собой», где каждый стремился быть главным, а восстановить старый принцип фазы подъема «будь тем, кем ты должен быть». И тогда все устанавливается и приходит на круги своя. Этот принцип князья черкасские использовали в России с середины XVI века, и они вложили все свои способности
и военные дарования на защиту и становление своего нового отечества. Патриотизм и интересы государства они всегда ставили выше своих личных интересов. Тем и заслужили себе славу и достойное место для своего народа в истории России. Вместе с Кабардой Россия была в дружбе в течение почти 3 веков, 16, 17, 18 века. Конец 18 века. Россия набрала силы, Российская империя стала огромной державой и уже начала внедряться на Северный Кавказ. Началась эпоха Кавказских войн, и тут уже пошла трагичная история в жизни северокавказских народов и всех адыгов. Эта война была очень жестокая, колониальная, было много жертв со стороны адыгов, и, несомненно, вся историческая правда и справедливость была на стороне адыгского народа. Долг русских историков выяснить вот те аулы, те места, которые были разрушены во время этой Кавказской войны, и написать исторические работы на тему вот Кавказской войны и тех страданий, которые пришлось пережить кабардинскому народу. Ну и, конечно, вот здесь есть свободное место, свободная площадка, где можно поставить памятник русско-кабардинским связям и русско-кабардинской дружбе. Вот как раз вот на этом месте вполне резонно поставить памятник, то есть связано именно с кабардинским народом, и целесообразно как раз Мерзляковскому переулку вернуть его старое историческое законное имя Марсюков переулок. Судьбы многих сыновей Черкесии тесно переплелись с судьбой России и с историей еще многих других стран, как и Египет, Турция, Крымское ханство, Иран и Грузия. И согласно летописным свидетельствам, нам известно, что в какой бы стране они ни служили, какая земля ни становилась второй родиной, всегда и везде они являлись этническим эталоном народа. Как отмечают многие авторы, основным источником их храбрости, преданности, человечности, благородства, чести, верности своему слову и делу является их система воспитания, которая создана на основе адыгского этикета. И потому они всегда выделялись врожденными аристократическими качествами. Этика кабардинского народа и этикет кабардинцев – это, по сути дела, вклад в мировую культуру был. И вот эта этика кабардинцев, она очень сближалась с русской феодальной дворянской этикой того времени. Рассматривая генеалогию рода князей черкасских, представляется многовековое могучее дерево, которое распростерло свои ветви на многие годы, и корни дали достойные всходы. Каждый новый представитель следующего поколения рода черкасских в России, как заметил историк, был выходцем из Кабарды, а не московским уроженцем. И как будто бы каждый раз этому роду для взлета требовался приток свежей силы из родной земли. И пока была связь с этническим полем, они получали подпитку. Корни питали не только тех, кто жил на своей земле, но и других своих сыновей, которые прославляли Россию. В Москве много помнит о князьях черкасских, сохранились названия, связанные с ними. Есть храмы, построенные при их участии, есть здания, дворцы, палаты, которые строились черкасскими. Новоспасский монастырь, как мы знаем, был усыпальницей бояр Юрьевых и Романовых, родственников Черкасского, а затем стал усыпальницей самих черкасских. Усыпальница рода черкасских Шереметьевых, потому что более 30 человек из рода черкасских лежат вот под сводами Знаменского храма. Неоднократно в разных поколениях черкасских мы видим родственные связи, когда черкасские брали в жены Шереметьевых, и наоборот, Шереметьевы, графы брали черкасских. Все имена, которые были записаны в складную книгу, они были внесены в синодик о вечном поминовении. И ежедневно братья вычитывают всех тех, кто там записан. И, конечно же, всех вот князей черкасских.
Память о черкасских сохранилась и в других географических названиях. На Беринговом море есть мыс Черкасского и гора Черкасского, названные в честь Владимира Александровича Черкасского. На восточном побережье Каспийского моря есть бухта, коса и залив Черкасского, в честь другого кабардинского князя Александра Бековича Черкасского, тоже верного сподвижника царя, реформатора Петра I. Об Александре Черкасском предание гласит, что Петр I на одре смерти жалел о двух вещах, что не отомстил Турции за прусскую неудачу, а Хиве за убиение Черкасского, писал Александр Сергеевич Пушкин в «Истории Петра». Князья черкасские, известные люди в российском государстве, с ними связан такой редкий памятник, как летописец черкасских. Летописец черкасских редкий, потому что в России не было принято составлять такие семейные летописания. Иногда общероссийские большие летописные своды включали специальные вести о заслугах той или иной фамилии. Летописец черкасских содержит очень важные детали, которых нет в других летописях, и этот архив показывает специальное отношение к истории рода черкасских. Это сочинение было создано, очевидно, в их доме, а вот в домах у знатнейших и бояр всегда жили образованные, так сказать, вот их слуги, которые занимались вот и перепиской книг и так далее. Так что это, в общем-то, общерусский летописец, где вот они организовали вот сбор каких-то интересных и новых сведений. Поэтому имя их уже осталось в историографии, в истории русского летописания. Помещен герб рода князей черкасских. Он помещен среди других самых знатных родов, отнесенных именно к княжеским родам Всероссийской империи. Здесь, правда, дан герб в черно-белом варианте, ну, в достаточно, так сказать, хорошо исполненном гравированном виде, но есть его описание. В щите, разделенном на 4 части, в середине находится малый горностаевый щиток с державою, означенным золотом. Это принадлежность княжеских фамилий. В первой его части, в красном поле, Черкас в золотой японче и в княжеской шапке с пером, скачущий на белом коне. Во второй части, на голубом поле, между 3 шестиугольных звезд, серебряных, изображены крестообразно 2 серебряные стрелы, на которых поставлен щит красного цвета с серебряным на нем полумесяцем. В третьей части лев, держащий в передних лапах натянутый лук со стрелою. В четвертой части в золотом поле видны 2 змея. Щит покрыт мантию, принадлежащей княжескому достоинству, и шапкою с пером, которая наложена на золотую корону. Сия шапка пером изъявляет знаменитость родоначальника черкасских князей, князя Инала, который был султаном в Египте. Все князья черкасские, которые действовали в российской истории в 16, 17, 18, 19 и в нашем 20 веке, это все люди очень разнообразные, разносторонние, разных талантов. Они проявили себя на разных совершенно поприщах, кто на внутригосударственном, кто-то на дипломатическом, кто-то на военном, и везде оставили свой след, свой очень полезный вклад. Благодаря своему происхождению и своим военным дарованиям, кабардинские князья вошли в высший аристократический круг России, занимали самые высокие посты в аппарате управления государством и высшие должности в русской армии. Начиная с середины XVI века, князья черкасские, участники всех боев и походов, обороняли самые неспокойные пограничные рубежи России, многие ее города и крепости. Они храбро сражались с польско-литовскими войнами, со шведами, участвовали в русско-турецких войнах, в войне с Польшей за украинские и русские земли. Не раз освобождали и защищали Москву от частых набегов татар, поляков, от всех иноземных захватчиков. История родов, она знает и взлеты, и падения. В ней бывают деятели явно положительные для государства, деятели, наоборот, отрицательные. Бывают люди, которые сделали много зла. Такие мы знаем и в аристократических фамилиях, конечно, тоже.
Что касается рода черкасских, то, во-первых, мы практически не можем назвать ни одного деятеля, ни одного князя черкасского, о котором мы могли бы сказать что-нибудь действительно плохое. Ну, разве что только Михаил Темрюкович, но и то это фигура совершенно особая, время совершенно особое. Мы здесь как-то не можем много судить о нем. Во-вторых, совершенно четко прослеживается в 17 особенно веке их огромное влияние на дела, их могущество и богатство обладания гигантским количеством вотчин, крестьянских дворов, и все это было употреблено ими во благо. И все отстаивали интересы российского престола, и, что любопытно, всегда сохранялась связь с Кабардой. Никогда никто из них не противодействовал России, не приносил ей вред, не колебал ее позиции. Это тоже на самом деле большая редкость, потому что вот в истории таких взаимоотношений с аристократическими родами и Кавказа, и Сибири, и Крыма мы видим разные совершенно отношения, где-то колебания какие-то по отношению к российскому царю, к российскому государству. Здесь же твердая, четкая позиция.